головка ГЗК 58, она же ГЗК 56, она же башмак. Основной проблемой этой головки является почернение обкладок пьезоэлемента и тихий или вообще отсутствующий звук. Чтобы разобрать такую головку, надо для начала сдвинуть вот эту вот крышечку защитную. После этого выкрутить два винта либо самореза, в зависимости от того, как сделана головка. Вот. Данная головка вот собрана на винтах. То есть раскручиваем два винта. Вот. И разбираем аккуратно головку. Вот, гаечки самого не потерять. Вот. Далее берем пинцет и выдергиваем вот этот вот иглодержатель. Вот. Когда иглодержатель снят, можно приступить к разборке самой головки. Снимаем вот эту железячку. Отлепляем вот эту вот резиночку. Пытаемся всю эту конструкцию сюда аккуратно вытащить. Аккуратно, только не сломав сам пьезоэлемент. Вот, надо ее отлепить. Все. Вот эту штучку тоже надо резиновую снять. Вот. Отлепляем резинку от корпуса, чтобы нам она позволила снять наш пьезоэлемент. Вот. Сняв резинку с пьезоэлемента, вот этот демпфер, вот, не потеряв его, мы видим то, что пластина почернела. Коли она почерневшая, звука от нее не будет. Вот. Но здесь плохо видно на видео, тут явные следы износа пьезоэлемента. Поэтому сначала смоем спиртом старый слой пьезоэлемента, а затем посмотрим, что можно с ним сделать. Вот. Далее берем наш пьезоэлемент, берем ватную палочку и любую спиртосодержащую жидкость. Ну, у меня вот спирт салициловый. Окунаем ватную палочку и аккуратными движениями, чтобы не сломать пьезоэлемент, стираем всю черноту. Вот. Ну, примерно вот так будет выглядеть помытый элемент. То есть основную черноту я пытался снять. Надо зачиститься до серебра. Эти пластины в свое время были посеребряны. Ну, за 50 лет хранения, естественно, посеребрение пришло в негодность. Как бы остатки можно попробовать прозвонить прибором, но я думаю, что маловероятно, что посеребрение выжило, потому что звук у этой головки был, мягко говоря, паршивый. Вот, аккуратненько спичечкой дочищаю до чистого пьезоэлемента. Далее будем восстанавливать его. Для восстановления обкладок пьезоэлемента я буду использовать специальный состав, который продается в магазинах автозапчастей. Он предназначен для ремонта обогревателей заднего стекла. В принципе, в интернете есть информация о том, что восстанавливать обкладки можно тушью, так как тушь является токопроводящим веществом при высыхании, но это я не пробовал. А вот этой штуковиной восстановил две головки, и звук мне их нравится.
громкий, четкий, звучный. Стоимость всего 130 рублей, то есть недорого. Вот. Внутри коробки есть палочка для намазывания, но я не пользуюсь. Салфетки для протирки, опять же, алкоголесодержащие, но это в случае ремонта для машины. Вот. То есть я им тоже не пользуюсь. И два тюбика. Один с клеем, второй с токопроводящей серебристой жидкостью. Вот тут есть инструкция о том, что как это все дело смешивать, перемешивать. Ну, все написано не по-русски, поэтому я так на глазок делал. В принципе, получается. Вот, примерно на глазок выдавив два компонента этой смеси, я далее зубочисточкой аккуратненько перемешиваю состав до получения на пластмасске, типа карточки. Она тоже в комплекте была. Перемешиваю до получения состава. Состав должен быть однородный и такой гелеобразный. Вот. Так. Затем этот состав нужно аккуратненько, не замкнув контакты, то есть между одним слоем пьезоэлемента и другим слоем пьезоэлемента. Вот. Тут прослоечка должна быть не контачить. Вот аккуратненько наношу данный состав зубочисточкой вот на эти вот поверхности. Вот что примерно должно получиться. То есть с двух сторон пьезоэлемента у нас покрыто блестящим слоем нашего клея. Вот. А вот эти места, чтобы не было контакта, лучше пройти спичечкой. Вот и с другой стороны, чтобы случайно не замкнуть. Вот. Далее сушим этот пьезоэлемент, собираем головку в обратном направлении, устанавливаем, слушаем. Все. Вот. Выждав пару часиков, клей, токопроводящий, из которого сделал новые обкладки нашего пьезоэлемента, высох. Поэтому собираю звукосниматель в обратном порядке. То есть для начала одеваю резиночку, затем вставляю пьезоэлемент на место. Так, вставляю пьезоэлемент на место и закрываю нашу коробочку корпуса нашего. Так, винтик сначала выкинуть, затем его собрать. Так, не забудь поставить обратно шапочку. Так. Я уже ее забыл поставить. Так. Вставляем винтик. Гайка. Закручиваем. Так же со вторым. Винтик. Гайка. Закручиваем. Вот. Далее с помощью пинцета устанавливаю иглодержатель на место. Все. Ремонт звукоснимателя закончен. Звукосниматель как новенький. Вот. Демонстрация работы восстановленной головки звукоснимателя.